Ибо суд без милости, не оказавшему милости. Милость превозносится над судом. Там, где действует закон любви, там милость будет выше справедливости. Вы заметили, насколько мы склонны к справедливости? Я не беру сейчас мир, я беру сейчас церковь. Насколько мы ищем недостатки в других, несовершенства других. Это закон справедливости. Даже если вы правы, вы не живете по царскому закону любви. Потому что если я живу по закону любви, то мое отношение к несовершенству я милую, покрываю. Я люблю, молюсь. Если вы хотите справедливости к другим, скажите, хотите ли вы справедливости к себе? Вы не хотите. Вы хотите, чтобы к вам оказали милость.